Городские вести и Интера ТВ представляют проект «Про чтение». Сегодня я проснулась утром и, несомненно, поняла, что стану я теперь супругой, что стану я теперь жена. И буду вкусно я готовить, и буду я носки стирать. Смотреть футбол я буду с мужем, со скалкой по дому гулять. Все как положено жене. Мы будем счастливы вполне. Саш, тебе, родному мужу, наверное, я хочу сказать, что подарю тебе я душу. Любовь мою ты можешь взять. Мой милый Саша, мой милый, мой родной, тебе я безгранично доверяю, ты оградишь от горести любой. С тобою истинное счастье обрела я. Безумно благодарна я тебе за то, что все капризы мне прощаешь. И самый нужный, важный ты в моей судьбе. Меня так часто, милый, понимаешь. Горжусь тобой, тобой я восхищаюсь. Желая лучшего лишь только для меня, ты чудным образом все в жизни успеваешь, чтоб удивлять и радовать так горячо любя. Когда так искренне, так нежно ты стать твоей женою предложил, я всей душой тебя любя, незамедлительно сказала тебе «да». Сегодня свадьбы наш день, и здесь, где близкие, родные тебе люди, мой милый Саша, я хочу сказать тебе, всю жизнь свою тебя любить я буду. Тому отцу, чей сын дороже мира, дороже солнца, значит, и себя. Той матери, которая хранила его мечты, заботясь и любя. Которые хвалили и ругали, учили самым добрым, смелым быть. Которые, не зная, помогали его однажды сильно полюбить. И я хочу так искренне, так тонко сказать о том, о чем не говорят. О чем горят огни в глазах ребенка. О чем еще одни глаза горят. Спасибо вам за то, что он прощает. За то, что утешает в трудный час. За то, что ничего не обещает пустого. И за то, что любит вас. За то, что он и сам, порой не зная, лишь слово скажет и в душе покой. За то, что он меня так понимает и принимает, как я есть, такой. И если вместе нам одной дорогой идти, смеяться вместе и грустить, я вам клянусь, что я не буду строгой, что я смогу всегда его простить, что постараюсь быть, как вы, надежной, и ласковой, и доброй, и прямой. И в этом мире радостном и сложном его любить, как мне дано одной. И, может быть, потом я верить буду. Такая же, как я, боясь всего, тихонько скажет: я вас не забуду. Спасибо вам за мужа моего.